волонтеров и водолазов. Представители службы по чрезвычайным ситуациям сегодня демонстрировали, как помочь тем, кто тонет. Учения проходили на Авдеевском карьере. Инструкцию по спасению теперь знает и Дарья Захарова. Утро, будний день, а на Авдеевском карьере уже несколько десятков отдыхающих. Правила поведения на воде им сегодня рассказывают дети. Приятного отдыха. Спасибо. Тут правила отдыха на воде. Стишок. Можно прочитать, да? Чтобы летом от воды не пришлось нуждать беды, твердо правило ты знаешь, далеко не заплывай. Кроме листовок, юные спасатели могут помочь и советам. Если, например, схватит судорога на ноге, например, то можно либо укусить, либо как бы булавкой. Основными причинами гибели на воде спасатели называют купание в нетрезвом виде и шалости. Только за последнюю неделю в области утонули два ребенка. Родителям советуют во время купания находиться рядом с детьми. Четырехлетний Ваня на пляж приехал с бабушкой. Даже под присмотром взрослых мальчик купается в жилете. Всем деткам говорю, которые не умеют плавать, я отдеваю надо одевать жилет. Так как здесь платный пляж, должны быть какие-то буйки, какое-то ограничение, что-то должно для детей быть. Но прежде всего родители, конечно, должны следить за детьми, смотреть за ними, учить их плавать, контролировать. Также отдыхающим водолазы продемонстрировали, как необходимо спасать утопающих. Если он подает признаки жизни, то просто перевернуть его лицом вниз, чтобы вода вышла из легких. Если человек не оказывает признаков жизни, произвести ему, очистить легкие от воды, рот от грязи, сделать искусственное дыхание с непрямым массажем сердца. Всего с начала сезона на водоемах области утонуло 70 человек. Среди них семеро детей. Дарья Захарова, Евгений Сысоев, Панорама.